могла э, все то лучшее, что она дает, э, что, что здесь происходит, чтобы она могла этим поделиться с миром. И э, э, когда э, сначала это был, э, были просто мирные протесты, э, люди выходили, студенты э, в основном, первые дни выходили на митинги за евроинтеграцию, за то, чтобы Украина могла стать частью Европы, а не... Э, Евразийского Союза. И кульминацией этого стало, когда старшеклассников, студентов, это были люди, которым было 16, 18, 20 лет, когда их побили на Майдане, жестоко избили верпутовцы и тогда на защиту этих детей вышла вся Украина. У меня до сих пор перед глазами те много... Тысячные митинги, когда люди вышли возмущенные, чтобы не дать, защит, не дать обижать своих детей, они вышли защитить это молодое поколение. И тогда на Майдан и в Киеве, когда вышло около миллиона человек, и тогда во всех городах вспыхнули акции протеста против этого режима, который поставил сам себя вне закона. И Сейчас э, мы, как жители Украины, я думаю, мы сможем по достоинству оценить память Небесной Сотни, если мы так же, как и эти люди, будем жить не по лжи, если мы не будем давать взяток, если мы будем всегда действовать по совести, по закону, соблюдать законы, уважать законы, э, действовать так, чтобы наша страна развивалась и процветала. И э, это вы то самое молодое поколение, которое сделает эту страну успешной. Поэтому спасибо всем вам, и я думаю, что все у нас получится.